Произвели только что второй запуск. Не было мне, к сожалению, возможности снимать, потому что занимался запуском, в принципе, можно сказать, сам. Ну и, в общем-то, что мы видим? Видим уже поимочки. Второй запуск пошел гораздо активнее. Видел я поклевки у людей, там подсекают. Ну и в целом, да, не было чуть-чуть времени у меня снимать, ходить. Сейчас там вот рыбка прыгать, везде есть рыба. Не было у меня времени снимать. Сейчас пройдусь по льду, посмотрю. Вот, только что сход. Посмотрю, кто что наваял. Что вижу у людей рыбку на льду. В общем-то, в принципе, начинает спортивная навеска шевелить старую рыбу. Здесь вот вижу 4 хвоста уже у человека есть. Там кучка рыбы. Так. Ну и видел, что ловили, в принципе, на актив и на постовухе. Так, мельком поглядывал, полал народ. Здесь уже раз, два, три, 4, 5 рыб. Там одну вижу. В общем-то, в принципе, да, по всему водоему есть рыба. Есть поимочки. Везде можем видеть наличие рыбы. Есть даже вот такие вот гиганты. Так. Везде, буквально везде есть поимки. Как раз сработка постовухи. Там постовуха. Есть? А вот там не ваша постовуха? Здесь вот 3 рыбки. Как раз вываживание. Да, рыбка хоть сейчас и не крупная запускается, опять же, повторюсь, специально, чтобы расшевелить старую подушку. Очень много крупной рыбы в водоеме. Запуски тонули. Рыба вся, в принципе, осталась. Ловили минимум. Но сопротивляется до последнего. И есть поимочка. Сейчас вижу, вот здесь вот постовушка в перевороте. Вот постовушка, поимочка. Так, вот 3 рыбки. В общем-то, в принципе, расклевывается. Это самое главное. Основная наша цель была добиться именно того, чтобы начались поклевки, чтобы рыба начала шевелиться. Ну, как видим, все работает. Рыбка на льду. Здесь перевернуто. Хозяин, наверное, там на запуске завалился, увлекся. Там также продолжаются поимки. Я смотрю, подсечки. Народ дергается. Друзья дождались хозяина. Постовушки. Рыбка сидит на месте, как положено. Рыбка очень бойкая. Оп. Ну, вот это эпично. Но получилось. Друзья, в общем-то, по всему водоему сейчас происходит поимки. Забагривать. Бывает вот так вот. Там вот несут рыбку. В общем, везде есть поимочки. Это радует. Это отрадно. Рыба начала шевелиться. Поклевки происходят. Настроение людей хорошее. Это самое главное. Вот еще 2. Красота. В общем, на этом пока прекращу снимать, пойду дальше заниматься делами. Ну, в течение дня, может быть, еще что-нибудь выложу обязательно. Ну, конечно же, выложим итоговые фото дня. Следите за веткой. Ждем всех в гости.